Ну, это просто как пример. Резать я буду вот этот кусочек. Все зависит, какие у вас резцы. Да. Строго вертикально. Такая, нет, тоже не подходит. Еще такой профиль. Фучик сам. Уголок, то есть. Вот здесь можно пройтись только очень аккуратно, чтобы не соскользнуло. Теперь осталось вот этот изгиб. Вот так придерживаем стамеску. Чуть-чуть можем покручивать. Главное, чтобы это шло за волокнами. Сначала берем такую вот большенькую стамесочку. Ну, получается такой эффект. Повуже стамеску с радиуском. И снова тут прохожу.